Тишина просыпается. Ты в доме. Слушай, как дыхание ночи царапает петлю. Ручка замирает в тени. Тебе кажется, она дрожит. Коридор тянется вперед, как вдох, который боится выйти. Ты приближаешься. Фокус сужается. Мир — полоска света. Кожа шепчет мурашками. Сердце делает тише шаг. Через скважину просачивается тусклый луч. Пол дышит волокнами. Тепло уходит из досок. Штора едва колышется, будто дверь придумала ветер. По кромке двери сочится тонкая светлая линия. Петля медленно тянется, как старая память. Пыль плывет, считывая твои шаги по воздуху. Рука зависает над холодным металлом. Ручка сдвигается. Всего на миг. Ты замираешь, не дышишь. Пустота. Щелк. Тишина падает, как занавес. Коридор пуст. Камера в тебе пятится. Ощущение взгляда не отпускает. Тень скользит по полу. Источник теряется. Тьма в дверном проеме зовет и не обещает. Взгляд тянется к углу потолка. Там ничего. Возвращаешься к ручке. Она идеально спокойна. Ты отступаешь. Воздух становится плотнее. И все же ты идешь вперед, вглубь тьмы. Петля прекращает движение. Мир задерживает дыхание. Чернота держит паузу. Ты слышишь собственную кровь. Теперь знаешь, тишина громче крика.